Господу помолимся о освобождении пленных, о сохранении невредимыми мирных жителей Востока Украины, живущих в правилах боевых действий, о вразумлении ставших на путь предательства Родины своей и скорейшее примирение всех граждан страны нашей. Господу помолимся. Мы сегодня пришли помолиться за нашего отца Игоря и за Вадима. Отец, хочу сказать, что З перших днів, коли почалися проблеми на Україні, він з перших днів почав допомагати всім, військовим, мешканцям всім. Він служив як капелан. І ось ми останній раз їздили 4 лютого з ним, коли я сказала, теці я вже з вами їду 10 раз, а він мені каже, а я вже не можу порахувати, бо я зараз тільки служу Богові і допомагаю людям. Це зараз моя така місія. Подалі не розкочує місці. Малина. я бы, наверное, блокпост, Вы на всем месте Почему вы думаете, что ну, Потому что ну, карточки захватили, пытались снимать деньги. Вечером там получилось у них чуть-чуть снять. Значит, и уже на связь не выходил. Он должен был дождаться людей с кем он ехал он, он спешил очень же причать на службу спешит никто не звонил никто не звонил и просто мы не знаем где он. То есть мы не знаем что с ним просто пропала машина и два человека пропали батюшка папа, и водитель с ним мы с ним договорились что в воскресенье я ему сказала, когда приедешь домой в Херсон, позвони мне. Он мне ответил, так, у меня на счету денег мало. Ну, я говорю, хорошо, я тебе перезвоню в воскресенье. Вот в воскресенье я начала ему звонить по времени. Вот, никаких ну, ответов на телефон не было. В понедельник в час дня я еще где-то вышла с ним на связь, еще звонки шли по телефону. А потом пошел отбой, и все, больше абонент не может с вами выйти на связь. Бачили. і Інформація підтверджувалася. Він попав у полон і місцевий житель, який пересікав той блокпост, де його затримали, він бачив це все. Він розказав, що да, їх там прийняли, їх там били, стріляли. І з того моменту, з 14 числа, в зв'язку з отцом Ігорем і з водімом немає. Сама головна мета на даний момент наша це знати, де вони. І знати, що вони не живі. а все інше, я думаю, це вже час, наші сили. Головне, щоб він залишився живий. Города Херсон. Обращаюсь ко всем, у кого находится в плену наш батюшка и его друг. Пожалуйста, отпустите его целыми и невредимыми. У них находятся, у них есть дети, у них есть семьи, они вам ничего плохого не сделали. Отпустите их, пожалуйста. Это не наша война. Мы не должны убивать друг друга. Мы все, жители Херсона, взываем к вам. Пожалуйста, отпустите нашего батюшку и его друга.